Лепешка, смотри, вот так рукой прихлопни, похлопай рукой. Руки мочи, мочи. Ну все, начинаем. Здесь. Давай. Так, что делаем? Мы сейчас, да, убираем воздух, разминаем длину. Я вот так буду поднимать наверх. Ты будешь. А ты будешь вниз. Вот так руки ставь. Какое-то ощущение. Ага. Ну, приятно. Было приятно? Да. Что Давай, смотри, когда руки держишь, вот эту руку не так держи, а ее вот изгибаешь. То есть с каждым разом глина все мягче становится. Чувствуешь, да, легче получается, да? Воздух, да? Да не только воздух, а мы